Приветствую вас, зритель канала Добрый Волк. Ну вот, очередное видео по листогибочному станку моему. Вот, много просили снять подробней, как бы схему. Схемы нет, ребят, я его делал. Ну, я вообще ни на какие станки схемы не рисую, редко такое бывает. Ну вот, сейчас я вам объясню, ребят, как вот. Тут достаточно все просто его собирать, но есть свои нюансы. Вот я вам сейчас о них и расскажу. Ну вот, ребят, вот начнем со станины. Вот она сама станина, вот она, вот это вот. Это два уголка 76-х. Сварены они вот так вот у меня, вот видите. Вот они, два штуки сварены. Это сама станина. Еще раз скажу, 3 метра длина этого станка. Поэтому вот здесь нужен, вот идет снизу, видите, вот этот 8-й швеллер, что ли он, 8-й, по-моему. Вот он идет, вот как бы растягивается туда до швеллеров. И вот шпилька 14 здесь стоит. То есть, когда мы его вот сделали, натягиваем шнур вдоль уголка. И вот этой вот шпилькой мы выдавливаем. То есть, нам надо вверх его или вниз. Но, по сути, всегда надо будет давить вверх. То есть, крутим гайку, шпилька выдавливает и выравниваем столешницу идеально по шнуру. Чтобы было идеально она ровная, ребят. Вот это вот все, что касается сама станины. Вот так она сделана, ребят. Ну, я думаю, тут тоже вопросов никаких нет. Сделать это не проблема. Вот, то есть закручиваем гайку, она выдавливает ее кверху и все. Вот так вот. Таким образом. Это идеально. Это вымеряется по центру все здесь. Это центр. В центр столешницы давит. И вот так вот. Так, ну сейчас дальше. Дальше вот опустим ручку. Вот она. Сам гибочный элемент. Сам гибочный элемент, ребята, это вот он 10-й швеллер. Вот на ребро расположенный. Вот так вот к нему приваривается ручка сама. Ручка. Здесь я уже не стал ничего делать в шпильке. Сделал просто вот 6-й. Вот эта вот проволока 6-я. И вот такие вот штуки здесь стоят, ребят. Здесь и с этой стороны тоже. И опять-таки это все здесь варено в центр. То есть при натяжке мы задавливаем именно середку. Потому что когда начинаем гнуть, обязательно середку начинает оттопыривать. И вот это вот, натягивая вот это, мы задавливаем именно середку. Вот. Здесь, вот обратите внимание, этот узел. Это подшипник. Ну, тут вообще не играет роли, какой подшипник. Тут абсолютно любой, просто под него надо вот этот вот вал подобрать. И вот он приваривается, ребят, вот на валу. Метим центр. Центр ставим прямо вот в этот угол. И привариваем его здесь. Дальше регулировка уже идет непосредственно подшипником. Да, подшипник надо обязательно вот эту линию, иначе он лопнет. Вот эту вот полосу. Здесь вот полоса такая, ну, любая обыкновенная. Вот, это просто усилить как бы обойму было. После того, как мы это все поставили, просто потом дополнительно усиливаем полосой. Ну и с той стороны, ребят, то же самое. То же самое у нас и с этой стороны. Вот, видите, тоже вот вал. Набиваем керном вот здесь вот точку. Вон она, ее даже видать, точку. И выставляем ее ровно по углу. Вот так мы центруем сам вал. Дальнейшая регулировка это уже подшипником. Так. Самое сложное, ребят, здесь это вот эта линейка. Это гибочная линейка. Самое сложное. Вот смотрите. Она заточенная с той стороны. Это тоже 10-й швеллер. Вот эта грань срезается. Полностью грань срезается. И она вот в отверстие, видите,
Она ставится с угла на угол. Сюда как бы усиление я ее вставил. Просто что ее не выкидывать же. Я ее вставил там и точки проварил. Но она дополнительную жесткость линейки дает. Вот. Вот таким образом. Вот. Тут тоже, ребят, вот тяга. Потому что когда гнешь, опять-таки будет у вас выдавливать середку на такую длину. Тут вот тоже. Вот она шпилька. Крутим ее. И задавливаем середку. Мы ее задавливаем середка. Середка держится на краях. И жесткость обеспечивается на 1,5 метра. Жесткость идеальная просто. Она у меня вообще даже близко не играет, когда я гну. Так, здесь вот этот узел, ребят. Этот узел, ну вот, ставим глушку. Прикручиваем, вот с металла вырезаем. И к ней привариваем трубу, ребят. Труба диаметра тоже какая будет. Просто надо подобрать вал. Вот он. Вот она ходит по валу. Вал станину приваривается наглухо к станине. Он мертво приваривается. Ну и вот он ходит именно по ней. Именно по ней ходит. Про эксцентрик сейчас дальше все будет подробно снято, ребят. Про эксцентрик, как он делается, собирается. У меня другая шпилька тут стояла. Я переделывал, все заснял. Сейчас дальше в видео это все будет. Ребят, смотрите. Там будет все подробно про эксцентрик. Ну вот так вот, ребят, он вся конструкция. Вот с этой стороны вот все то же самое. Вот она глушка идет вот с металла непосредственно к этой линейке. И также вот она труба приварена. Вот она. То же самое у нас вот он ходит. Именно по этой. Она служит, этот вал служит как направляющий. Вот он по направляющей. Линейка не играет ни туда, ни сюда. Она идеально ходит ровно вверх. Вот. Когда поднимаем, вот она. И также, когда прижимаем, она идет ровно вверх. Все. Ну вот, ребят, смотрите дальше. Там сейчас будет все про эксцентрик. Подробно все, капитально. Ну вот, ребят, вот так вот варится эксцентрик. Это шпилька на 14. И вон она труба, ребят. Вот. И привариваем ее вот прям к трубе. Оставляем гайку, чтобы вот здесь вот была, ребят. Гаечка. Вот. Дальше здесь будет привариваться ручка. Здесь вот просверлено отверстие. К самой линейке вот тоже шпилька приварена, ребят. Вот она. Вот эта вот шпилька приварена. И на ней тоже гаечка, ребят. И вот таким образом вот продеваем сюда в отверстие. И вот он приваривается вот так вот, ребят. Прямо вот в стык вот так вот гаечки приваривается вот сверху. А тут, ребят, накладываем вот так вот. Да, чтобы поймать, ребята, и ту, и эту сторону. Вот первую шпильку, например, приварили вы. Потом делаем трубу прям вот вниз, чтобы она, ну вот внизу она оказалась. И привариваем потом эту же шпильку с той стороны, ребят. Вот так вот, чтобы обе стороны работали одинаково. Вот она таким образом. Вот приваривается тут гайки. Вот, и приваривается внизу вот. Все. Сюда на кончик привариваем ручку. С нее мы будем, то есть, поднимать и опускать. Вот. Привариваем так, ребят, чтобы потом, когда мы ее сюда крутнем, повернем мы ее сюда, она как бы вставала в упор прям, чтобы линейка не отпрыгивала. Вот сейчас я с той стороны вам покажу, ребят. Вот, обратите внимание, здесь я уже приварил. Вот она обварена. И вот оно обварено, видите? Вот. Тут остается до уголка вот немножко вот расстояние. Вот это расстояние надо, чтобы было вот крутнешь, когда оно заблокировалось. Вот, когда ты ручку поворачиваешь, оно так получается блокировка. Вот такой вот эксцентрик, ребят. Труба, вот это диаметр, ну тут без разницы, какой у вас пройдет. Вот она у меня пропущенная во весь станок труба.
И здесь она то есть вот до этого отверстия она вот выходит. Вот сюда вот у меня труба. Вот, смотрите. Видите? Встает под отверстие. И все, и гаечка. Все очень просто, без заморочек, ребят. Все очень просто. Надеюсь, все было кому-то полезно. Вот, ребят, приварил ручки. Вот она опускается, поднимается. Видите? Вот. Вот. Приварил ручки с двух сторон, ребят, чтобы, не знаю, с какой стороны стоишь, чтобы было удобно. Вот обратите внимание, опять я вам показываю, как работает эксцентрик. И вот он фиксирует в этом месте, видите? Вот надо именно добиться, чтобы вот она все в упор встает и фиксирует, линейка уже не поднимается. Вверх поднимаем, вот. Сколько нам надо, столько мы и поднимаем вверх. Вот, видите, все зафиксировалось. Оно в упор, оно никогда не подымется, сама не отожмется, ребят. Вот так вот. Вот. Ну все, ребят, я думаю, достаточно все подробно вроде как бы сегодня объяснил. Видео получается длинным уже чересчур. Ну, если, ребята, что-то будут вопросы у кого-то, что-то там, ну, пишите. Дополнительно что-нибудь еще сниму. Ну, в общем, вот такой станок, ребят. Он у меня работает уже, ну, наверное, четвертый сезон, скорее. Да, четвертый сезон уже. Я им очень доволен. Всю фурнитуру я на нем гну. Гнет отлично. Вопросов никаких нет. Не буду показывать тут. Более интересно. Есть видео у меня на канале. Там все показано. Как гнется, как загибается. Есть, ребята, на канале видео про машинку для загибания угла жесткости для проката. Смотрите. Ну, подписывайтесь на канал, ребят. Делитесь видео с друзьями. И все. До свидания. Всем добра, всем здоровья.